إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Однажды Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, обратился к общине относительно важности дела проповедования. В связи с этим он рассказал о событии из периода халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Он сказал: в войнах, которые происходили после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, войска мусульман были малочисленнее, чем войска их противников. В Сирии численность мусульманского войска была намного меньше численности войска противников. Абу Убайда попросил Хазрата Умара прислать ему дополнительное войско. Подумав, Хазрат Умар понял, что в данный момент он не может собрать такое количество воинов, поскольку большое количество молодежи из племен Медины либо воевало, либо обрело мученическую смерть. Поэтому он собрал совет и пригласил на него старейшин всех племен и рассказал им относительно сложившейся ситуации. Старейшины сообщили ему о том, что есть одно племя, в котором есть молодежь. Хазрат Умар отправил туда одного из своих доверенных людей, чтобы он собрал эту молодежь. После этого он отправил весть Хазрату Абу Убайде о том, что он пришлет ему в помощь 6 воинов и что они присоединятся к нему через несколько дней. Он написал ему, что 3000 человек прибудут к нему из такого-то племени. Оставшиеся 3000 человек он обещал прислать с Амром бин Маади Карбом, который, по словам Хазрата Умара, был равен 3000 воинов. Если сейчас мы сравним одного молодого человека с 3000 воинов, многие назовут это сумасшествием. Они скажут: разве один человек может противостоять 3000? Но вера этих людей была очень крепкой. Прочитав это письмо Хазрата Умара, Абу Убайда сказал: «Радуйтесь, завтра к вам присоединится Амр бин Карб». На следующий день, когда он присоединился к ним, они очень тепло встретили его и стали громко провозглашать такбир. Противники восприняли этот такбир как сигнал о том, что к мусульманам присоединилось большое войско. Вскоре к мусульманам присоединились еще 3000 человек. В результате в этой войне мусульмане одержали победу. Тем не менее, в войне один человек не может противостоять 3000 человек. Однако один человек способен донести до 3000 человек свою весть. Когда воины получили весть о том, что Амр бин Мади равен 3000 человек, они не стали возражать.
Они не стали спрашивать и удивляться, как может один человек быть равен 3000 человек. Они встретили его очень горячо, и противник воспринял это, как будто к мусульманам присоединилось 200 тысяч воинов. Поэтому они и потерпели поражение. Сегодня нам, мусульманам Ахмади, тоже необходимо успокоить свои сердца. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывал об этом тогда, когда предлагал свой план проповедования в Испании и в Сицилии. Сегодня я расскажу о победе, одержанной мусульманами в Египте. Одна из битв в Египте произошла в местности под названием Фарма. Это известный город, он находится на горе на побережье Средиземного моря. Возле него протекает один из притоков реки Нил. Согласно версии Аллама Шибли Номани, после победы над Байтуль-Мукаддас Амр бин Аас отправился в Египет с 4000-ным войском. Хазрат Умар не хотел отправлять туда войско, но Амр бин Аас настоял на этом. Хазрат Умар сказал ему, что если он получит письмо от него еще до того, как вступит на землю Египта, он должен вернуться обратно. Амр бин Аас получил письмо Хазрата Умара, находясь в местности Ариш. Это была уже территория Египта, и поэтому он отправился дальше в местность Фарма. В книге Аль-Ихтифа, в этой книге описываются все войны ислама, написано, что Амр бин Аас получил письмо Хазрата Умара, находясь в местности Рафа, но не открыл его там, опасаясь, что в нем есть приказ Хазрата Умара о возвращении обратно. Когда он дошел до места, которое находилось между Рафа и Ариш, он спросил у людей, относится ли эта земля к Египту. Люди сказали ему, что эта земля относится к Египту. После этого он приказал принести ему письмо Хазрата Умара. В этом письме был приказ Хазрата Умара об их возвращении обратно. Тогда, обратившись к своему войску, он сказал: «Разве это не земля Египта?» Ему ответили: «Да, это земля Египта». Он сказал: «Повелитель правоверных повелел мне вернуться обратно, если я получу его приказ до того, как вступлю на землю Египта. Вы все знаете, что мы получили это письмо тогда, когда уже ступили на египетскую землю, поэтому мы двинемся дальше». Еще в одном месте повествуется о том, что Амр бин Аас находился в Палестине и без разрешения Хазрата Умара отправился в Египет. По этой причине Хазрат Умар был недоволен им. Согласно этой версии, он получил письмо Хазрата Умара, находясь вблизи Ариша. Однако он не прочитал это письмо там, а прочитал его, дойдя до местности Ариш. Это письмо было направлено от Хазрата Умара на имя Амра бин Ааса. Текст письма. «Вы уже отправились в Египет. Там сосредоточено большое войско византийцев и римлян, а у вас слишком мало людей. Я обращаюсь к вам, поклявшись своей жизнью, пусть Всевышний Аллах облегчит ваше дело. Однако было бы лучше вам не отправляться туда. Если вы еще не ступили на землю Египта, возвращайтесь обратно». Амр бин Аас в пути не встречался с войсками римлян, а египтяне встретили его тепло. Первое сражение произошло в местности Фарма. Об этом существует множество версий, но более достоверной из них является та версия, в которой упоминается о том, что он получил это письмо, находясь в местности Ариш. Версия о его словах, что он не откроет письма до тех пор, пока не ступит на землю Египта, неверна. Когда византийцы узнали о том, что вместе с Амром бин Аасом пришло небольшое войско, они решили не открывать ворота крепости. Амр бин Аас тоже понял, что у византийцев большое войско, чем у него, и поэтому он решил взять в осаду эту крепость. Эта осада продолжалась несколько месяцев.
Византийцы иногда открывали ворота, выходили и, немного повоевав, снова укрывались в крепости. В один из дней из крепости вышло большое войско. Началось сражение, и мусульмане одержали в нем победу. Византийцы отступили, но мусульмане удержали контроль над воротами. Таким образом, мусульмане одержали полную победу. После этого Амр бин Аас отправился в Бельбейс, но на его пути встали византийцы. Бельбейс находится в 30 милях от Фустата. Византийцы встали на его пути, чтобы он смог дойти до Вавилона. В древних словарях Вавилоном называли города Египта. Города, в которых обитала народность Фустат, были названы Вавилоном. Византийцы хотели вступить в сражение с Амром бин Аасом в Вавилоне. Амр бин Аас, обратившись к ним, сказал: «Не спешите, сначала выслушайте нас, чтобы потом не пожалеть об этом. Отправьте ко мне своих представителей в лице Абу Марьям». Византийцы отправили к нему 2 людей из числа священнослужителей. Амр бин Аас сказал им: «Примите ислам или платите джизью, налог на обеспечение безопасности». Он также сказал им: «Наш пророк говорил нам, когда вы одержите победу над Египтом, хорошо относитесь к египтянам, поскольку они являются моими родственниками со стороны моей жены». Священники ответили ему: «Это очень дальние родственники, и только пророки могут поддерживать родственные узы с такими дальними родственниками». Амр бин Аас сказал им: «Я даю вам 3 дня сроку, чтобы вы сообщили об этом своему правителю». Они попросили его дать им еще 1 день. Он сказал: «Я дам вам еще 1 день, но помните, что меня нельзя обманывать». Священники сообщили об этом Артабану и Мукаукису, но они не согласились и решили начать войну. В следующую ночь они напали на мусульман. Численность их войска составляла 12 тысяч воинов. Многие мусульмане были убиты в этой войне, но в итоге они все равно одержали победу. 3000 римлян было убито, и 1000 получили ранения. Некоторые утверждают, что Артабан был убит, а некоторые, что он был ранен. После этого мусульмане постоянно одерживали победы над ними вплоть до завоевания Александрии. Однако среди мусульман существует разногласия относительно того, были ли эти войны жестокими. В период этих войн произошло одно событие, которое показало высокую нравственность мусульман. В этой войне в плен была взята и дочь Мукаукиса по имени Армануса. Она была любимой дочерью своего отца, и он хотел выдать ее замуж за сына Ираклия Константина, но она не хотела этого. Она прибыла в Бельбейс вместе со своей служанкой и была взята в плен. Амр бин Аас собрал совет и сказал: «Разве воздаянием за добро может быть что-либо, кроме добра? Мукаукис послал дары нашему пророку. Я думаю, что и нам нужно отправить Мукаукису его дочь с ее служанкой и дары». Все старейшины согласились с ним, и он отправил Мукаукису дары вместе с его дочерью. Когда они возвращались, служанка дочери сказала ей: «Мы полностью окружены арабами». Армануса сказала: «Я считаю себя здесь в большей безопасности, чем в крепости моего отца». Когда дочь Мукаукиса вернулась обратно, увидев такое отношение мусульман, Мукаукис был очень обрадован. После победы над Бельбейсом Амр бин Аас отправил Умми Денен, который находился на острове Траджан на реке Нил. Этот остров находился вблизи нынешнего Суэцкого канала между Египтом и Средиземным морем. Сейчас там находится квартал Узбекия города Каир. У византийцев там была крепость, которая была очень прочной. Там был порт, в котором находилось много кораблей. Это была самая большая крепость на севере Вавилона. Фараоны иногда объявляли ее своей столицей. Это был самый первый оборонительный пост Египта. Византийцы еще до осады мусульман успели отправить туда свои лучшие войска. И они были полностью готовы к войне.
Амр бин Аас от своих разведчиков узнал о том, что численность византийского войска превышает численность его войска. Он отправил в Медину письмо с просьбой о помощи и объявил своему войску о том, что скоро прибудет помощь. После этого он взял в осаду крепость. Византийцы не стали воевать с мусульманами на открытой местности, поскольку знали, что они слабее мусульман на открытой местности. Иногда они делали вылазки и опять укрывались в крепости. Осада крепости продолжалась в течение нескольких недель. Затем мусульмане получили весть о том, что скоро к ним присоединится 4000-е войско. Хазрат Умар назначил командующих каждой 1000 воинов. Это были Зубейр бин Авам, Магдад бин Асвад, Абада бин Самит и Муслима бин Мухлид. Согласно другой версии, вместо Муслима бин Мухлида был Хариджа бин Хазафа. Хазрат Умар написал Амру бин Аасу: «Теперь под твоим командованием 12-тысячная армия, и этого достаточно, чтобы одержать победу». Византийцы вышли сражаться вместе с коптскими воинами. Состоялась жестокая битва. Амр бин Аас разделил свое войско на 3 части. Одна часть по приказу остановилась возле горы Ахмар. Другая часть остановилась на берегу реки Нил. Третья часть войска встала лицом к лицу с противником. Когда началась битва, войска мусульман, которые находились возле горы Ахмар, напали сзади. Византийцы растерялись и побежали с поля битвы. Однако на их пути встала третья часть мусульманского войска. По этой причине они и потерпели поражение. После победы над Умиданин, Амр бин Аас одержал победу над Фаюмом. Вождь этой местности был убит. После этого битва с византийцами произошла в местности Айнуль-Шамс. До этого Амр бин Аас получил в помощь 8000-е войско, во главе которого стояли Зубейр бин Авам, Магдад бин Асвад, Абада бин Самит и Муслима бин Мухлид. В этой войне мусульмане снова одержали победу.
После этого под контроль мусульман перешли все провинции. Одна часть мусульманского войска одержала победу над двумя городами Асриб и Ману. Эти города относятся к провинции Мануфия. Относительно победы над крепостью Вавилон написано: Амр бин Аас после победы над Умиданин отправился к крепости Вавилон и взял ее в осаду. Сейчас этот район называется Фустат, что в переводе с арабского языка означает «шатер». Когда Амр бин Аас одержал победу и собирался уходить, он увидел, что голубь свил гнездо в его шатре. Он приказал не убирать этого шатра. После возвращения из Александрии он возвел город на месте этого шатра. С того времени этот город стал носить название Фустат. В крепости Вавилон была сосредоточена хорошо вооруженная 5000-я армия. Он осадил эту крепость. Она была построена из кирпича и считалась одной из самых прочных крепостей после крепости Александрии. Она стояла на берегу Нила, окруженная со всех сторон водой. Корабли причаливали прямо возле ворот крепости. У арабов не было необходимых средств для осады этой крепости. Мукаукис лично прибыл в эту крепость. Зубейр сам на своем коне обошел эту крепость и расставил своих воинов там, где он посчитал это нужным. Эта осада продолжалась в течение 7 месяцев. Византийцы, римляне иногда выходили из крепости, делали вылазки и снова укрывались в крепости. Мукаукис отправил своих представителей к Амру бин Аасу с угрозами. Амр бин Аас отправил к ним своего представителя Абаду бин Самида и предложил им на выбор 3 варианта: принять ислам, платить джизью, налог на обеспечение безопасности, или начать войну. Мукаукис согласился платить джизью и отправился к Гераклу, чтобы получить у него на это разрешение. Однако Ираклий не согласился с ним. Он разгневался из-за этого на Мукаукиса и в качестве наказания изгнал его из страны. Когда мусульмане поняли, что победа затягивается, Зубейр бин Авам сказал: «Сегодня я пожертвую своей жизнью на пути Аллаха. Я надеюсь, что Всевышний Аллах дарует нам победу». После этого он поднял свой меч, приставил лестницу к стене крепости и полез по ней наверх.
Вместе с ним стали подниматься и другие воины. Находясь на стене, они стали громким голосом провозглашать такбир. Византийцы растерялись, подумав, что мусульмане уже находятся внутри крепости. Зубейр спустился со стены внутри крепости и открыл ворота. Сражение продолжалось, и мусульмане одержали в нем победу. С византийцами был заключен мирный договор с условием, что их воины должны покинуть крепость, и им будет разрешено запастись пищей на несколько дней. По условиям договора они не могли оставить у себя оружие, поскольку это было трофеем мусульман. После этого Амр бин Аас разрушил башни и стены крепости. После победы над Вавилоном мусульмане продолжили завоевывать другие районы Египта. Среди этих побед была одержана известная победа над Нутом, Накусом, Сальтисом, Кривоном и так далее. После победы над Фустатом Амр бин Аас попросил разрешения выступить против Александрии. Жестокое сражение произошло в местности Криван, которая находится между Фустатом и Александрией. После этой победы византийцы, римляне, воевали с мусульманами только в Александрии. Мукаукис хотел заключить мирный договор с уплатой джизьи, налога, однако византийцы не согласились с ним. Поэтому он написал Амру бин Аасу о том, что он и его народ, копты, не станут воевать против мусульман, и поэтому просил не причинять ему и его народу какого-либо вреда. Когда мусульмане осадили Александрию, они обеспечивали их пищей и всеми другими необходимыми вещами. Они построили для них мост. Александрия в то время была их столицей. После Константинополя Александрия считалась вторым большим городом. Она считалась торговым центром. Византийцы поняли, что если мусульмане одержат над ними победу, то последствия этого будут для них очень плохими. Поэтому Ираклий сам стал готовиться к этой войне, но в это время его внезапно настигла смерть. После него на престол взошел его сын Константин. Александрия уникальна своими крепостями и стенами. Ее осада продолжалась 9 месяцев. Хазрат Умар написал Амру бин Аасу, что, может быть, из-за того, что они стали жить в роскоши, они никогда не смогут одержать победы. Он написал им, что по этой причине они должны поднимать мусульман на джихад. Амр бин Аас поручил это дело Абаду бин Самиду. После этого мусульмане совершили мощную атаку и победили. Амр бин Аас отправил своего гонца к Хазрату Умару с вестью о победе. Гонец прибыл в Медину к полудню. В это время все отдыхали. К нему вышла служанка, и она спросила его: «Кто ты? Откуда ты прибыл?» Он ответил: «Я прибыл из Александрии». Она зашла к Хазрату Умару и, выйдя через некоторое время, сказала: «Повелитель правоверных ожидает вас». Когда гонец вошел, он увидел, что Хазрат Умар поправляет накидку на своем теле. Услышав о победе над Александрией, он совершил земной поклон
и, придя в мечеть, громким голосом сказал: «Приходите в мечеть». Люди стали собираться, и гонец стал рассказывать всем о победе мусульман над Александрией. Затем Хазрат Умар взял с собой этого гонца и привел его к себе домой. Он накормил его и спросил: «Почему ты не пришел ко мне домой?» Гонец ответил: «Я думал, что вы отдыхаете, и поэтому сразу пришел в мечеть. На пути в мечеть меня увидела ваша служанка». Хазрат Умар сказал ему: «Кто будет выполнять обязанности халифа, если я буду спать днем?» После победы над Александрией весь Египет оказался под властью мусульман. Многие попали в плен к мусульманам. Хазрат Умар написал Амру бин Аасу, чтобы он объявил всем пленным о том, что они могут стать мусульманами или остаться в своей религии. Когда был прочитан этот приказ Хазрата Умара, многие приняли ислам и многие остались в своей религии. Когда кто-то принимал ислам, мусульмане громким голосом провозглашали такбир. Когда кто-то говорил, что остался в своей прежней религии, христиане громкими возгласами поздравляли его, а на лицах мусульман появлялась печаль. Востоковеды пишут, что мусульмане по приказу Хазрата Умара уничтожили знаменитую библиотеку Александрии. Этим они хотели сказать, что мусульмане были против науки и знаний. Они пишут, что это была такая огромная библиотека, что огонь горел в течение 6 месяцев. Однако это вымышленное событие, поскольку мусульмане являются тем народом, чьей пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Поиск знаний – это обязанность каждого мусульманина». Он также сказал: «Ищите знания, даже если ради этого вам придется отправиться в Китай». В Священном Коране есть сотни аятов, которые призывают к размышлению. Поэтому абсурдно обвинять мусульман в поджоге и уничтожении библиотеки. Это событие является вымышленным. और इस एतराज़ के साथ गोया ये तासुर पैदा करने की कोशिश की जाती है कि मुसलमान नाउज़ुबिल्लाह किस कदर इल्म व अक़ल के मुखालिफ थे और इस्कंदरिया में मौजूद इतने बड़े कुतुबखाने को जला दिया कि 6 माह तक आग जलती रही। हालांकि अक़ल व नकल दोनों एतबार से एतराज़ सरासर बनावटी और जाली मालूम होता है, क्योंकि जिस कौम को उसके रहबर रहनुमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया हो कि तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ले मुस्लिम, कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, और जिसने ये हुक्म दिया हो कि उतलबुल इल्मा वलाउ बिस्सीन, कि इल्म हासिल करो खा चीन जाना पड़े, और जिनके लिए कुरान करीम में इल्म व अक़ल और तदब्बुर व तफक्कुर के लिए दर्जनों अहकाम व आयात मौजूद हों, ऐसे लोगों पर कुतुब खाने को जलाने का इल्ज़ाम लगाना अक़ल और दरायत के असूलों के ख़िलाफ़ है। Египетский ученый Мухаммад Раза в своей книге «Жизнеописание Умара» написал: рассказ о том, что мусульмане сожгли библиотеку в Александрии, написал Абу Аль-Фардж Малати в своей книге «Мухтасар Доваль». Он родился в 1226 и умер в 1286 году. Он написал, что был христианский священнослужитель по имени Иоанн, мусульмане называли его Яхья. Он был из христианской общины Якубия. Позднее он отказался от веры в Троицу. И он попросил у Амра бин Ааса некоторые книги из библиотеки Хазайн Малукият. Амр бин Аас сказал ему, что ему нужно получить на это разрешение у Хазрата Умара. Хазрат Умар ответил: если суть этих книг соответствует священному Корану, то нам будет достаточно книги Аллаха. Если же их суть будет противоречить ему, то нам не нужны такие книги. Поэтому будет лучше уничтожить их.
После этого Амр бин Аас приказал отделить такие книги и сжечь их в печи. Все это является выдуманными историями, и я рассказываю об этом для того, чтобы удалить такого рода обвинения. Таких повествований нет ни у Ат-Табари, ни у Ибн Асира, ни у Якуби, ни у Канди, ни у Абдуль-Хакима, ни у Балазари и ни у Ибн Халдуна. Об этом в 7 году по хиджре или 13 году по григорианскому календарю без какой-либо ссылки на источники написал только Абуль-Фарадж. Профессор Батлер провел исследование относительно Иоанна. Он написал, что библиотека была сожжена, когда Иоанна уже не было в живых. प्रोफेसर बटलर ने यूहन्ना अन्नावी के बारे में तहकीक की और लिखा है कि वो सन 642 ईस्वी में जिसमें लाइब्रेरी को आग लगने का जिक्र है जिंदा ही नहीं था। В книге под названием «Дайра Мааруф» написано, что Иоанн был жив в последние годы V века и в начале VI века. Нам также известно, что мусульмане завоевали Египет в начале VII века. Поэтому профессор Батлер сказал правильно, что в это время Иоанна не было в живых. Доктор Хасан Ибрагим в своей книге посвятил этому целый номер, назвав его «Тарих Амр бин Аас. История Амр бин Ааса». Он написал, что библиотеки Александрии во время войны с мусульманами уже не было, поскольку большая часть этой библиотеки сожгли войска Юлия Цезаря еще в 47 году. Во второй раз эту библиотеку сожгли в IV веке по приказу священника Теофила. Профессор Батлер написал: «Событие, описанное Абу Фараджем, по своей сути является смешным и безосновательным. Если бы арабы хотели сжечь библиотеку, то они сожгли бы ее за очень короткий период времени. За 6 месяцев могло быть украдено множество книг. Еще неизвестно, разрушили ли что-либо арабы. Мусульманам повелено не уничтожать иудейские и христианские книги. Мусульмане никогда не причиняли вреда храмам и принадлежащим им вещам. Разве разум может согласиться с тем, что повелитель правоверных мог приказать сжечь знаменитую Александрийскую библиотеку?» Хазрат первый халиф обетованного Мессии в своей книге «Таздик Барахне Ахмадия», упоминая об этом обвинении, написал: «По просьбе Хакима Филоноса и Фазила Аджала Амр бин Аас спросил у повелителя правоверных, второго халифа, относительно этой библиотеки. Халиф сказал: сожгите эту библиотеку. И они в течение 6 месяцев отапливали свои котлы книгами из этой библиотеки. Это обвинение возникло по причине малоумия христианских священников. Это обвинение не имеет под собой никаких оснований. Если бы у мусульман был такой обычай, то они сожгли бы все книги христиан и иудеев. Поскольку первыми религиями, упомянутыми в исламе, были эти 2 религии. После этого мусульмане одержали победу над огнепоклонниками. И их книги также не были сожжены мусульманами. В истории этого нет. Если бы у халифов ислама был такой обычай, что никто не смог бы удержать их от этого,
Если бы правители ислама сжигали книги, то было бы невозможно перевести на арабский язык книги по греческой философии, медицине и другим знаниям, которые были сохранены и приумножены мусульманами. Если бы мусульмане имели привычку сжигать книги, то и сейчас в Индии они могли бы найти какой-нибудь пример этого, и автору книги Муказзиб Брахане Ахмадия не пришлось бы приводить в пример Александрию. Ислам имел власть в Индии в течение 700 лет. Священными книгами в Индии считаются Бхагават, Рамаин, Махабхарата, Лангпран, Маркунди, и ни одна из этих книг не была сожжена. Напротив, все они были переведены. Удивительно, как индуисты могли поверить, что мусульмане могли сжечь эти книги. Размышляйте и думайте об этом справедливо. В книге Брахане Ахмадия Мауляна Абдул Карим в этих местах оставил свои примечания. В них он написал: «До настоящего времени еще не было проведено исследование относительно этих обвинений. Мусульмане всегда обвинялись в этом. Однако из знающих и благородных людей осталось мало людей, которые обвиняют в этом мусульман. Основой этих обвинений является невежество и предрассудки. У обвинителей не было каких-либо достоверных оснований относительно этого. Это обвинение, возражение, впервые выдвинули два историка, которые сами родились через 580 лет после этих событий. У них не было ни одного достоверного основания относительно этого обвинения». Священник Край написал много исследовательских книг относительно Александрийской библиотеки. Он тоже называет это повествование ложным. Он пишет: «Нам уже стало ясно, что эти книги были сожжены в период Юлия Цезаря. Плодав в своей книге «Жизнеописание Цезаря» написал: «Цезарь сжег свои корабли, чтобы они не достались врагам, и этот огонь дошел до библиотеки и сжег ее». Хейден в своей книге «Словарь дат всех времен» написал, что это выдуманная история. Он написал, что мусульмане не согласились со словами Умара сжечь книги, если они не согласны с учением ислама. Некоторые исследователи утверждают, что это слова Топлиса, архимандрита Александрии, который жил в 391 году. Другие исследователи утверждали, что это слова кардинала Джеменза, который жил в 1500 году. Наш молодой исследователь, доктор Лайтс, в своей книге «Санауль Ислам» написал об этом ложном обвинении. Очень жаль, что уважаемый господин доктор ошибся в своих исследованиях. Джон Уильям Дрепер сначала написал об этом в своей книге, но позднее он признал свою ошибку и указал, что эти книги были сожжены во время войны с Юлием Цезарем. Теперь мы с убежденностью можем сказать, что такое обвинение абсурдно по своей сути. Если это событие достойно того, чтобы заплакать, нужно плакать. Правдивым же является событие и о том, что кардинал Джеменза на площади Гренады бросил в огонь 80 тысяч арабских книг.
Когда он отвоевал Испанию у мусульман, он сжег 80 тысяч книг библиотеки Гренады. Этот материал был опубликован в книге «Спор между наукой и религией». После победы над Египтом Амр бин Аас отправился на запад, поскольку там, в местности Барака и Триполи, оставались византийские войска, которые могли бы побудить людей выступить против мусульман и поднять восстание. Средняя часть местности между Александрией и Марракешем называется Барака. В этом районе есть множество поселений. Дорога от Александрии до Барака была очень зеленой, и повсюду встречались мирные поселения. Поэтому в пути у мусульман не было никаких столкновений. Когда войска мусульман прибыли в Барака, ее жители согласились платить джизью, налог. Они каждый год приходили к правителю Египта и платили налог. И правителю Египта уже не нужно было каждый раз отправлять к ним людей для сбора налога. Люди на западе Египта были очень мирными. Среди жителей Барака никогда не возникало смуты. После этого Амр бин Аас отправился в Триполи. Этот город имел очень прочную крепость. Там было сосредоточено большое войско византийцев, и они укрылись в этой крепости. Осада крепости продолжалась целый месяц. Спустя месяц после этого мусульмане поняли, что они не смогут достигнуть здесь быстрого успеха. Когда мусульмане узнали, что между морем и городом нет никакой преграды, они атаковали византийцев со стороны моря. Увидев это, византийцы стали убегать и садиться на корабли. Некоторые из них успели убежать, другие были убиты, и мусульмане в качестве трофеев забрали в себе все имущество города. После победы над Триполи Амр бин Аас сосредоточил свои войска в окрестностях города. После этого он намеревался отправиться в Тунис и попросил на это разрешение Хазрата Умара. Однако Хазрат Умар приказал им пока остановиться в Триполи. Поскольку от Сирии до Триполи мусульмане одерживали быстрые победы, он был обеспокоен тем, что население может снова восстать против мусульман. В период халифата Хазрата Умара территория исламского государства значительно увеличилась. На востоке она достигла реки Джейхун и Синда. На западе – пустынь Африки. На севере – гор Анатолии и Армении. На юге – Тихого океана и Нубии. Нубия находится в южной части Египта. В этом районе жили различные народы с различными вероисповеданиями. Все они вели спокойную жизнь в исламском государстве. Ислам даровал им все права, полное право, несмотря на их различные верования, традиции и обычаи. Им было предоставлено полное право жить по-своему, то есть так, как они хотят. О том, как мусульмане заботились о своих молитвах, обетованный реформатор повествует. Любая вещь в мире развивается постепенно. Большое дело не сразу совершается. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не все мусульмане совершали молитву тахаджуд. Они привыкали к этому постепенно. Посредством хадисов доказывается, что иногда во время войны посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже пропускал молитву тахаджуд.
Однако во времена Хазрата Умара почти все мусульмане совершали молитву тахаджуд. Однажды Ираклий намеревался напасть на мусульман ночью. Однако ему сообщили, что на мусульман не нужно нападать ночью, поскольку в это время они совершают молитву тахаджуд. Сначала посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, многократно приходилось призывать людей к совершению молитвы тахаджуд, но со временем и слабые люди стали ее совершать. Ислам призывает не только противостоять противникам, но иногда ислам учит проявлять терпение. Если кто-то ударит вас, Всевышний Аллах разрешает ударить его в ответ. Но ислам также учит не бить в ответ, если это будет неуместным. Поэтому отсюда становится ясным, что Абу Бакр, Умар и Усман не совершали жестокости. Напротив, жестокость совершал Кесарь. Хазрат Умар не совершал жестокости, напротив, ее совершил Кесарь. Хазрат Усман не совершал жестокости, однако жестокими были жители Афганистана, Бухары и курды. Мы не найдем никакого довода относительно того, почему Абу Бакр, Умар и Усман не прощали своих противников, которые воевали с ними. Они тоже могли бы сказать Кесарю: «Да, твоя армия совершила ошибку, и если вы попросите у нас прощения, мы простим вас, но мы продолжим воевать с вами, если вы не сделаете этого». Однако они не сделали этого, и они сразу вступали в сражение, как только противники совершали жестокость. Когда армия Кесаря напала на границы Ирака, то война против них в политическом плане стала для мусульман оправданной. Конечно, исходя из нравственности, Хазрат Умар мог бы сказать Кесарю: «Мы прощаем тебя, если ты попросишь прощения». Вполне возможно, что не ты приказал своей армии совершить это, они сделали это сами. Также и Хазрат Усман не сказал противникам своего времени, что они совершили жестокость, но поскольку наша религия учит нас поощрять жестокость, поэтому мы прощаем вам. Напротив, Хазрат Усман отправил туда свои войска и продолжил воевать с ними. Если мы подумаем об этом, то нам станет ясно, что причина этого заключается в том, что Хазрат Абу Бакр знал о том, что внутренние смуты возникают тогда, когда внешние опасности уменьшаются. Он понимал, что это не Кесарь напал, а Бог для того, чтобы мусульмане могли исправить себя и совершить в себе святые преобразования.
Хазрат Умар знал, что это не кесарь напал, а Бог, чтобы мусульмане удалили свою лень и не обратились полностью к мирским делам, чтобы они всегда пребывали бдительными. Хазрат Усман знал, что эти нападения совершил Бог, а не эти племена, для того, чтобы мусульмане проснулись и совершили в себе преобразование. Все эти бедствия возникают для того, чтобы увеличить духовность. Эти бедствия возникают ради нашего приближения к Богу. Они становятся причиной наших побед. Если мы останемся позади из-за страха и не будем обращать внимание на свое исправление, то никакого развития не будет. Даже если мы обретем развитие и бедствия придут к концу, то все равно мы должны поддерживать связь с Богом. В эти дни мы должны уделить особенное внимание духовному развитию. Если мы не поняли этого, то мы ничего не поняли. Сегодня каждый мусульманин Ахмади должен обратить на это особое внимание. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر